На колокольне Спасо-Преображенского собора появится еще один колокол. Он весом в 16 тонн станет самым большим в звоннице. В его судьбе сможет принять участие буквально каждый рыбинец. Ведь деньги на рождение тысячепудового колокола Благовеста будут собирать по исконной русской традиции всем миром. Как у каждого человека свой характер, так и у каждого колокола свое звучание. Как говорят знающие люди, Рыбинская колокольня в этом смысле уникальна. 11 колоколов образуют редкое благозвучие, которое благодаря гармоничному расположению самой колокольни на открытом пространстве берега реки разносится далеко-далеко. По традиции возглавляет звон самый большой колокол. Звонарь Спасо-Преображенского собора с гордостью демонстрирует его звуковые возможности. Вот мы сейчас услышим звук 5-тонного колокола. Вот этот колокол на сегодняшний день самый большой на Рыбинской колокольне. Его вес 5 тонн. И, как вы слышали, звук у него такой глубокий, сочный, сильный. Но современный город с его шумами и, как говорят специалисты, загрязненной звуковой средой не позволяет сейчас в полной мере насладиться звучанием. Не случайно на каждой колокольне было несколько таких больших колоколов-благовестов. Для служб праздничных и воскресных, будничных и великопостных наши предки умели создавать вокруг себя гармонию. К сожалению, среди наших предков оказались люди, которые в 1929 году нарушили это единство, созданное нашими предками. И здесь на колокольне не было такой пустоты, которую мы сейчас замечаем. Даже если мы говорим, 11 колоколов участвуют в звоне, мы видим, что значительная часть колокольни сегодня пуста. А просто не хватает 2 больших тяжелых колоколов Благовестия. Вот поэтому и родилась такая идея – вернуть Рыбинской колокольне ее первоначальное звучание. То есть взамен уничтоженного в начале 20 века 16-тонного колокола отлить новый. Сбор средств на это благое дело уже начался. Это примерно 16 миллионов рублей. Очень большая сумма. Но если посчитать, что в Рыбинске живет у нас 200 тысяч граждан, понятно, что кто-то престарелый, кто-то младенцы. Каждая копеечка, она все-таки будет иметь значение для нас. Надеюсь, что мы соберем. Новый колокол должен занять почетное место своего предшественника – центральный пролет колокольни, чтобы его звук слышали все и чтобы, глядя на него, люди понимали – созидание – большая сила. Можно, конечно, просить людей состоятельных, но хотелось бы, чтобы каждый поучаствовал в этом деле и осознавал, что и его малая лепта тоже в этом есть. Предполагается, что при благоприятном стечении обстоятельств ансамбль колоколов Спасо-Преображенского собора зазвучит по-новому уже в следующем году.